А Запад заинтересован в том, чтобы создать своего рода огненное кольцо вокруг Российской Федерации, чтобы отвлечь денежные средства, ресурсы армии, внимание России и реализовать своего рода стратегию тысячи порезов, организовать локальные болезненные конфликты вокруг России. И Запад считает, что Южный Кавказ – это хороший вариант и хороший шанс. Если у них получится запустить конфликт в Приднестровье, например, они тоже это сделают. Поэтому мы ожидаем определенных провокационных, деструктивных действий со стороны Штатов и будем очень внимательно отслеживать ситуацию. Вы ожидаете таких действий или что-то уже происходит? Вы знаете, происходят определенные предвестники. Скажем, в Абхазии Соединенные Штаты пытаются развернуть систему неправительственных организаций для того, чтобы на первом этапе работать с мягкой силой. Для нас это определенные сигналы. Мы очень внимательно за этим следим, и мы не хотим допустить того, чтобы риски стали угрозами, а угроза стала войной. Мы, конечно, хотим жить в мире, но если нам придется взять в руки оружие, значит так тому и быть. Мы надеемся на то, что все-таки ситуация стабилизируется и что Грузия будет действовать в рамках международного права. А вот эти некоммерческие организации, как активны они в Абхазии, до какой степени они контролируются коллективным Западом и Грузией? Вы знаете, они достаточно активны, они находятся на стадии проведения гуманитарных мероприятий, как это было на Украине, когда на первом этапе НПО используется для создания некого благообразного образа, для расширения сети контактов, для привлечения к работе блогеров, журналистов, общественных деятелей, политиков, а затем уже работа переходит к более радикальным акциям прямого действия. Это то, что было на Украине, то, что мы видели в Киеве. Поэтому мы не хотим допустить расширения контактной базы, мы не хотим допустить перехода к радикальным действиям. Пока мы находимся на, скажем так, подготовительном этапе с точки зрения Штатов, но, безусловно, наше ведомство, Министерство иностранных дел Республики Абхазия, в рамках своей компетенции будет отслеживать, осуществлять мониторинг работы НПО для того, чтобы не допустить определенных радикализаций в нашем регионе.